От медиков к медикам. Студенты и преподаватели Запорожского медуниверситета организовали сбор средств для помощи военному госпиталю и накануне вручили коллегам первое закупленное на пожертвование оборудование. Всего на помощь в приведении медтехники Запорожского гарнизона в боевую готовность в медицинском университете собрали более 20 тысяч гривен. Половину из этой суммы потратили на приобретение современного анализатора для лаборатории военного госпиталя. Благодаря тому, что у нас теперь есть современный анализатор для исследования мочи, мы можем более качественно и более быстро это проводить необходимые исследования. Но ну, раньше лаборант в течение дня занимался, один лаборант занимался там 3-4 часа исследований. Данный анализатор позволяет в течение часа проводить до 100, от 100 до 300 исследований. Еще на 11 тысяч закуплено запчастей для ремонта автолаборатории, санитарной и дезинфекционно-душевой машин. На этом сбор средств не останавливается. Студенты и преподаватели меда продолжают собирать деньги на помощь военным медикам. В этом процессе принимают участие и студенты, и преподаватели. И эта акция продолжается, мы не останавливаемся, потому что, ну, знаете, вот у кого-то сегодня есть средства, у кого-то нет, он чуть позже может дать. Кто-то дам гривну, кто-то пять, кто-то сто даже гривен. То есть мы работаем дальше и будем помогать всячески. Какое оборудование будет куплено и подарено Запорожскому гарнизону, еще неизвестно. Это будет зависеть от того, сколько средств удастся собрать.